Один идет прямым путем, другой идет по кругу и ждет возврата в отчий дом, ждет прежнюю подругу. А я иду, за мной беда. Не прямо и не косо, а в никогда и в никуда, как поезда с откоса. Пришла резкая, как натя, муча перчаток замуж. Вы знаете, я выхожу замуж. Ну что ж, идите! А я вместо этого до утра раннего в муках, что тебя любить увели, метался и крики в строчки выгранивал. Уже наполовину сумасшедший ювелир. Если правда, что ты есть, Господи, Боже мой, если звездный ковер тобою выткан, если этой правде бесконечно множимой тобою, Господи, неспослана сила, делай, что хочешь, хочешь, четвертуй. Я сам тебе, Господи, руки вымою только. Слышишь, увери проклятую ту, которую сделал моей любимою. Не призывай, и без призыва приду во храм, склонюсь главою молчаливой к твоим ногам и буду слушать приказания и робко ждать, ловить мгновение свидания и вновь желать твоих страстей повержен силой. Под игом слаб, порой слуга, порою милый, и вечно раб. Один идет прямым путем, другой идет по кругу и ждет возврата в отчий дом, ждет прежнюю подругу. А я иду, за мной беда. Не прямо и не косо, а в никогда и в никуда, как поезда с откоса. Суда поспешно не чини. Непрочен суд
земной и голубиной не черни галчонка белизной. А впрочем, что ж, коли не лень, но всех перелюбя, быть может, я в тот черный день очнусь белей тебя. Ты, меня любивший фальшью истины и правды лжи, ты, меня любивший дальше некуда за рубежи, ты, меня любивший дольше времени, десницы взмах, ты, меня не любишь больше. Истина. Пяти слова.